Если каждое утро ваши колени и спина напоминают о себе противным, изматывающим скрипом, если каждый шаг отдается тупой, ноющей болью, а обычная лестница в вашем подъезде превратилась в ежедневную пытку, которую нужно, стиснув зубы, преодолевать, то остановитесь и досмотрите это видео до самого конца. Потому что сегодня я, Дмитрий, собираюсь поделиться с вами не просто советом. Я отдам вам в руки рецепт, который десятилетиями ставил людей на ноги. Старинный немецкий рецепт натирания, который я буквально откопал в старых записях. Он до смешного простой, его компоненты стоят сущие копейки в любой аптеке, а согревающий, живительный эффект вы почувствуете уже после самого первого применения. Можете прямо сейчас мысленно попрощаться с дорогими, разрекламированными мазями из аптеки. Они вам больше не понадобятся. Многие думают, что боль в суставах – это просто дискомфорт, неприятность. Но мы-то с вами знаем правду, не так ли? Это не просто неприятность. Это яд, который медленно, капля за каплей, отравляет всю вашу жизнь. Он забирает у вас самое ценное – свободу движения. Радость от простой прогулки в парке, возможность без боли поднять на руки внука, спокойно поработать на даче, не боясь, что вечером вы не сможете разогнуться. Это унизительное чувство, когда ты вынужден просить о помощи в том, что еще вчера делал сам. И что вы делаете? Идете в аптеку и оставляете там тысячи. Покупаете таблетки, которые гробят ваш желудок. Мажетесь гелями, которые дают лишь короткую, иллюзорную передышку. А через час боль возвращается и порой становится еще сильнее. Это замкнутый круг, бесконечный марафон от одной дозы обезболивающего до другой. Но вы когда-нибудь останавливались, чтобы задать себе главный вопрос? Почему так происходит? Почему эти дорогие современные средства не лечат? Я скажу вам то, о чем фармацевты предпочитают молчать. Большинство из них создано не для того, чтобы вылечить вас. Они созданы, чтобы вы покупали их снова и снова и снова. Они просто блокируют болевой сигнал, обманывая ваш мозг. Но причина, корень проблемы, никуда не девается. Воспаление остается, кровообращение в больном суставе нарушено, хрящ не получает питания, он буквально голодает, сохнет и разрушается. И пока вы глушите боль химией, ваш сустав медленно умирает. А ведь секрет настоящего исцеления, который знали еще наши деды, заключается не в обмане организма. Он заключается в помощи ему. Нужно сделать всего две вещи: разогнать кровь в больном месте, чтобы туда хлынули питательные вещества, и снять воспаление, которое и является источником боли. Нужно накормить ваш сустав. И вот тут старые, проверенные десятилетиями народные методы оказываются в 100 раз эффективнее любой новомодной химии, потому что они работают с причиной, а не со следствием. И рецепт, который я вам сегодня покажу, это лучшее тому доказательство. Я наткнулся на него, изучая записи одного старого немецкого врача, который практиковал еще в середине прошлого века. Немцы – народ особый. Они славятся своей педантичностью, практичностью и невероятной скрупулезностью. В их методах нет ничего лишнего. Никакой мишуры, никакой экзотики. Только то, что железобетонно работает. И этот рецепт – квинтэссенция такого подхода. Для него нам понадобится всего 3 простейших компонента, которые, я уверен, найдутся у многих из вас дома. Или, как я уже говорил, стоят копейки в ближайшей аптеке. Приготовьтесь записывать, а лучше смотрите внимательно. Я покажу вам весь процесс от и до. Итак, компонент номер 1. Основа нашего эликсира. Это камфорный спирт. Обычный, аптечный камфорный спирт. Его цена вас приятно удивит. Камфора – это наш главный боец с болью и воспалением. Она обладает мощнейшим местным раздражающим и анальгезирующим действием. Проще говоря, она заставляет кровь приливать к больному месту и одновременно с этим притупляет болевые рецепторы. Нам понадобится ровно 50 мл. Компонент номер 2. Это сердце нашей смеси, ее огненный мотор. Обычная сухая горчица в порошке. Да-да, та самая, из которой делают русскую горчицу. Но нам нужен именно порошок. Горчица – это гениальный природный целитель.
Ее жгучие вещества вызывают мощное расширение капилляров. Кровь начинает циркулировать в несколько раз быстрее, буквально промывая сустав, унося из него продукты распада и доставляя кислород и питание. Она наш транспортер, который разгонит кровь и заставит ее работать на наше исцеление. Нам нужно будет 2 полные столовые ложки, без горки. И, наконец, компонент номер 3. Наш проводник и усилитель. Это обычный медицинский спирт, 70%. Не водка, не самогон, а именно медицинский спирт. Почему это важно? Спирт, во-первых, является идеальным растворителем, который поможет вытянуть из горчицы и камфоры все полезные вещества. А во-вторых, он обладает высокой проникающей способностью. Он будет тем самым паровозом, который протащит целебные компоненты нашей смеси глубоко в ткани прямо к очагу боли. Нам его тоже понадобится 50 мл. 3 простых ингредиента. Камфорный спирт, горчичный порошок и медицинский спирт. Ничего сложного. Никаких редких трав, которые нужно искать днем с огнем. Все доступно, все понятно. Но сила, которая скрыта в их правильном соединении, способна творить настоящие чудеса. И сейчас я покажу вам, как правильно пробудить эту силу. Сейчас будьте предельно внимательны. Дьявол, как говорится, в деталях. Нельзя просто смешать все в кучу и ждать чуда. Нужно соблюсти правильную последовательность. Это как код от сейфа, где хранятся ваши здоровые суставы. Для начала нам понадобится небольшая стеклянная баночка, граммов на 150-200, обязательно с плотно закручивающейся крышкой. Почему стекло? Стекло – материал химически нейтральный. Он не вступит в реакцию с нашими активными компонентами и не отравит нашу смесь, в отличие от пластика. Убедитесь, что банка идеально чистая и, что еще важнее, абсолютно сухая. Даже одна капля воды может нарушить весь процесс. Итак, шаг первый. Берем нашу банку и высыпаем в нее ровно 2 столовые ложки горчичного порошка. Не торопитесь. Посмотрите, как этот золотистый ароматный порошок ложится на дно. Именно в нем скрыта та самая природная сила, которая будет пробуждать ваши суставы к жизни. Шаг второй. Теперь берем камфорный спирт и тонкой струйкой, аккуратно вливаем его в банку прямо на горчицу. Вы увидите, как порошок начнет жадно впитывать жидкость, немного шипеть, темнеть. Это нормально. Это значит, что процесс пошел. 2 наших компонента начинают взаимодействовать, создавая основу будущего лекарства. Шаг третий. Возьмите чистую, неметаллическую ложку, деревянную или пластиковую, и начинайте тщательно, но без спешки, перемешивать содержимое. Наша задача добиться консистенции густой однородной кашицы, сметаны, чтобы не осталось ни одного сухого комочка. Каждый кристаллик горчицы должен раствориться, отдать свою силу камфоре. Вы почувствуете резкий, но приятный, лечебный запах. Это запах вашего будущего облегчения. Шаг 4. Когда вы добились идеальной однородности, наступает черед нашего проводника, медицинского спирта. Также медленно и аккуратно вливаем наши 50 мл в банку. Смесь тут же станет более жидкой. Это то, что нам нужно. Теперь снова берем ложку и еще раз все тщательно перемешиваем. На этот раз смесь станет похожа на жидкий соус или кефир. Она должна легко течь. И вот теперь самый главный, самый секретный шаг. То, о чем не пишут в интернете. Готовую смесь нельзя использовать сразу. Это будет ошибкой. Она еще не созрела. Сила ее еще спит. Ее нужно пробудить. Для этого плотно, герметично закрутите крышку на банке и поставьте ее в темное, прохладное место. Не в холодильник, просто в кухонный шкаф, подальше от света и тепла, ровно на 24 часа. Некоторые старые лекари настаивают даже на 3 сутках. Но суток, как показывает практика, вполне достаточно. За это время все компоненты вступят в окончательную реакцию, подружатся друг с другом, как я люблю говорить. Настойка наберет свою максимальную силу.
она превратится из простого набора ингредиентов в настоящий целебный эликсир. Итак, наша настойка отправляется созревать. А пока она набирается сил, я расскажу вам, как именно ее применять, чтобы получить не просто облегчение, а максимальный, быстрый и долгосрочный эффект. Существуют тонкости, не зная которых можно свести всю пользу на нет. Как правильно наносить, сколько держать, нужно ли укутывать и что делать, чтобы боль не вернулась снова? Ответы на все эти вопросы решат, получите ли вы просто временное тепло или же настоящее глубокое исцеление. И именно об этом мы поговорим через мгновение. Итак, прошли сутки. Наша настойка созрела в темноте, набралась силы и теперь готова к бою с вашей болью. Откройте банку. Вы почувствуете мощный, концентрированный аромат. Это запах работающего лекарства. А теперь самое важное. Как извлечь из этой баночки максимум пользы? Слушайте меня внимательно, потому что от правильного применения зависит 90% успеха. Запомните это правило раз и навсегда. Лучшее время для этой процедуры – вечер, прямо перед сном. Почему? Ночью наш организм переключается в режим восстановления. Мышцы расслаблены, суставы отдыхают, и все силы брошены на ремонт. Наша задача – помочь организму в этом, дав ему мощный инструмент. Берете небольшое количество настойки на кончики пальцев. Не нужно лить ее на себя стаканами. Здесь важна не толщина слоя, а сам факт контакта с кожей. И начинаете наносить на больной сустав, будь то колено, плечо, локоть или поясница. И вот первая критическая ошибка, которую совершают многие. Они начинают тереть со всей силы, думая, что так эффект будет лучше. Этого делать категорически нельзя. Движения должны быть легкими, нежными, круговыми, массажными. Ваша цель не втереть, а просто равномерно распределить жидкость по поверхности кожи над больным местом. Вы не должны причинять себе дополнительной боли. Процесс должен быть приятным. Через минуту вы начнете чувствовать, как по коже разливается приятное, глубокое, обволакивающее тепло. Не жжение, не пожар, а именно мягкое живительное тепло. Это значит, что кровь пошла, капилляры расширились, и процесс исцеления запущен. Как только вы нанесли настойку, переходим ко второму обязательному шагу. Нужно создать эффект компресса. Найдите старый шерстяной платок, шарф, может быть, у вас остался кусок старого свитера. Важно, чтобы это была натуральная шерсть. Укутайте больное место. Шерсть – уникальный материал. Она не просто сохраняет тепло, она создает особый микроклимат, эффект сухой сауны. Она позволяет коже дышать, но при этом многократно усиливает согревающий эффект нашей настойки. Укутали? А теперь в постель, под теплое одеяло и отдыхать. Всю ночь наша умная настойка будет работать. Она будет согревать, снимать воспаление, гнать кровь, кормить ваш измученный сустав. Многие говорят, что уже после первой ночи они просыпаются с чувством невероятной легкости, а боль и скованность уменьшаются вдвое. Полный курс от 3 до 5 дней. Каждый вечер перед сном повторяйте эту процедуру. Даже если на второй день вам стало значительно легче, не бросайте. Нужно закрепить результат. Проведите хотя бы 3 процедуры, чтобы дать суставу возможность начать полноценное восстановление. А теперь стоп. Прежде чем вы побежите в аптеку за ингредиентами и начнете смешивать, вы обязаны сделать одну вещь. Это не рекомендация. Это закон безопасности, который вы должны соблюдать всегда, используя любое новое для вас народное средство. Проверка на аллергию. Нанесите буквально 1 каплю готовой настойки на нежную кожу на сгибе локтя или на запястье и подождите 15-20 минут. Если не появилось сильного покраснения, волдырей, невыносимого зуда, значит все в порядке, ваш организм принимает это лекарство. Если же реакция есть, увы, этот рецепт не для вас. Немедленно смойте настойку водой. И второе важнейшее предупреждение. Никогда, ни при каких обстоятельствах не наносите эту настойку на поврежденную кожу. На царапине, раны, ссадины. Это вызовет сильное раздражение. Только на здоровую, неповрежденную кожу. Вот так просто. Но за этой простотой скрывается вековая мудрость и четкий,